Ну, ладно, ладно. Полевые условия, я понимаю. Хорошо. В общем, там более-менее так привели себя в порядок, приехали на место. И когда вы приезжаете, вы видите сразу перед собой просто дикую, огромную колонну. Наверное, машин 50. Все вперемешку, там броневики, грузовики, несколько танков. Замыкают колонну аж 4 танка Т-34, 2 танка Иосиф Сталин, такие большие тяжелые танки самые. Ну, Иосиф Сталин. И ИС-2 точнее Я называется. знаю. Круто. Потом там несколько противотанковых установок самоходных, несколько грузовиков, с которым сзади прицеплены пушки, противотанковые, два таких тяжелых грузовика гусеничных, которые тянут две гаубицы, которые можно накрывать территории. Какие-то грузовики с целой кучей прицепов, судя по всему, там снаряды лежат. КВ-5 не имеется? Ладно, пусть будет и КВ-5 тоже там написался. Там на нем написано там типа бесстрашный. Ой, КВ-5, это жестко. Это жестко. Это что такое? Это очень жесткая вещь. Что это? Это Не КВ-5, а танк. КВ-2, так хотел сказать. Сейчас, погоди, я посмотрю еще раз. Да-да-да-да, КВ-2, КВ-2. Да-да, я понял, с гаубицей, я понял. Да-да-да. Я так и подумал, что ты про него говоришь. Это как у меня на аватарке танк стоит. Жестко. Да-да-да, он самый. Я смотрю картинку, но что-то я не понимаю, в чем его жесть. У него просто огромнейшее 152-миллиметровое орудие, которое, Таким когда может... шарахает, там здание сносит нахрен. Ну ладно. Клин Ворошилов, он такой. Да-да. В общем, в небе над вами постоянно кружит звено истребителей. И судя по всему, судя по командно-штабной машине, которая просто утыкана антеннами и всякой другой дребеденью, у вас еще и будет поддержка с воздуха. Вся эта Мгм. бригада кричит там какой-то звонок такой, после чего вся эта бригада начинает выдвигаться. Вы пристраиваетесь где-то самым сзади. Потому что когда вы приехали, там уже все более-менее собрались, и сами псы, собственно говоря, находятся там позади всех. Они едут на двух броневиках. Один броневик БМ-24, ой, 21. Это такой броневик на базе грузовика, полуторки. И, собственно говоря, просто еще два грузовика тоже полуторки у них. Один с закрытым тентом для перевозки пехоты, и один грузовик такой с паркой из 4 пулеметов Максимов. Такая ПВО-грузовик, короче. И, в общем, вы всей этой бригадой выдвигаетесь к городу Рубежный. Окей, вы едете довольно-таки долго. Это ж путь немалый, не близкий. Учитывая, что в этот раз вам даже не нужно там торчать на этих на КПП, всяких там контрольно-пропускных пунктах. Вас там пропускают, везде там блокируют движение, чтобы вас никто там не затормозил. Ни поезда на железной дороге, ни еще где-то что-то. Колонна прет прям так вот сплошным ходом. Где-то даже там, знаешь, как в современности там перед самой проверкой засыпали дороги. Точно так же. Позасыпали всякие ямы, выбоины. Как президент едет через эти улицы. Добираетесь вы довольно быстрее, чем обычно. Где-то часов, наверное, за 8 езды. Вы там при этом еще, при том, что вы несколько раз останавливались, там, заправлялись. Даже не 8, даже 12 часов вы потратили на езду, там, на остановки там, на заправку, на еду, на перекус, на перекур, на перетуалет, там и все такое. А нас едой снабжали? Нет? А? Нас едой не снабжали? Только Едой бензин? снабжали, да, там перловку всем раздавали с кашей, с Ну какой-нибудь отлично. печенкой или еще что-нибудь. В общем, дают там и компот тоже разливает. Все как нужно. Все как в лучших домах Лондона и Парижа. Мгм. Доехали вы до города Рубежный, ну, точнее, не до самого города, а до пригородов Рубежного. Мгм. И странным образом вся колонна вдруг остановилась. Остановилась, и все стоят, в общем. Мимо вас пролетели несколько джипов ГАЗ-64, такие советские а-ля Виллисы. Мы пролетели, в смысле, они Просто мимо, то проехали есть мимо и поехали в дальше. другую сторону, да? Не-не, вот сзади вас они приехали и проехали вперед, в общем. Возможно, А, это была разведгруппа, которую отправили вперед на разведку. мгм. В общем, вы все стоите, непонятно чего ждете, все повылазили из машин, в том числе и псы, все тоже повыползали.
Ваш вожак, можно сказать, стаи, сам пес, он стал где-то на обочине и странным образом начинает какой-то ритуал, что типа вдыхает, выдыхает, вдыхает, выдыхает. Как-то там руки разводит по-странному, типа какую-то там мантру читает. И так Есть он кто-то, стоит. кто не кажется слишком занятым? Шива стоит, курит около машины, облокотилась на нее и стоит и курит. Ну, я подхожу, спрашиваю, и что же мы стоим? Неудобно, конечно, такой глупый вопрос задавать, но все же. Он на тебя смотрит, у него такой, знаешь, взгляд человека, который повидал уже все на свете, его вообще ничем невозможно удивить. Такой, знаешь, слегка томный. Она смотрит на тебя и говорит, ну, у нас есть небольшая заминка. Дело в том, что город Рубежный не отвечает на запросы. Ни город Рубежный, ни приближенные к нему КПП, ни даже города, ни даже поселки, которые находятся рядом с городом Рубежным. Ждем, что нам скажет разведка. Ну, будет весело, если там вдруг окажется... Не знаю. Ну ладно, неважно. Просто странно, что не отвечают. С учетом того, что мы там были всего сутки назад. Вроде ведь визуально же помню, там все было нормально. Ну Да. так, нигде ничего не горело, то есть не бегали беженцы, то есть все хорошо было, да? Мгм. Ну, вот Она я говорит, им... что она также добавляет вам, что воздушная разведка говорит о массовых пожарах в городе и пригородах. Не знаю, меня начинает немножко на ха-ха пробивать, потому что нет, ну серьезно. Нет, ну это, конечно, просто какой-то пиздец. Я говорю, да, вы еще скажите, что там батальон Вервольф появился. Вот это будет вообще просто яблочко. А говорит, ну, про батальон Вервольф пока что ничего не известно. Но откуда все эти пожары? Ну, я имею в виду, что не про батальон, я имею в виду, что в принципе. Ведь все же нормально было, если там был всего лишь только один гринбайт. Ну, мы ждем доклада разведки, посмотрим, кто там был и что случилось. Возможно, это был налет вражеской авиации. Сейчас небо никто толком не патрулирует. Все командиры занимаются исключительно рубежами линии обороны. И там задействованы все самолеты и вся авиация. Кроме тех, что выделены нам для этой операции. Вы слышите гул моторов самолета над вами. Ну, смотрим вверх, это наши самолеты? С подсолнечной стороны на вас пикирует какой-то самолет. Вы не можете разглядеть, что это за самолет. Я говорю, так, все в машину. Соответственно, ну, наши же в машину сели. Я сидел там. Да, псы просто рассредоточились по территории. Ну тогда, наверное, тоже куда-нибудь стекло. Подальше от машин разбежались. Подальше от машин разбежались. Я говорю, так, ребят, сейчас нас будут бомбить, поэтому давайте-ка сваливаем отсюда. Тогда я выпрыгиваю и сваливаю подальше тоже. Все, кроме одного пса, один пес прыгнул за спарку из 4 Максимов. Ну, конечно. Ладно, тогда... Я целюсь в кабину самолета. Ты ни хера не видишь. Ладно. Там солнце светит. Я говорю, с подсолнечной стороны заходит. Нет, просто у меня вопрос. По бокам просто степь, ничего нету? Лески. Такие... не то чтобы они сильно густые, но и не сильно такие уж прям, чтобы редкие. Ну ладно, тогда я, короче, тоже выбегаю из машины. Петр бросает машину, бежит в лес. Бежим, прячьтесь. Ну да, видимо, типа того. Суслик? Да, я уже говорил, я тоже сваливал. Все, хорошо. Вы разбегаетесь с машины, слышите такой звук, и снаряд попадает там в какую-то военную машину, которая впереди находилась. Грузовик с пехотой. Правда, там уже пехоты нет, и просто в грузовик попадает. Спарка Максимов начинает, человек зажимает гашетку, и там просто такая пальба начинается со всех стволов в этот самолет. Давай посмотрим, повезло ли ему.
Что-то я не вижу. Ни хера ему не повезло, короче, сбили его. Он начал дымить и падать. В этот момент вы в небе замечаете целый бой воздушный. То звено истребителей, которое было с вами, сопровождало вас, вступило в воздушный бой с двумя немецкими истребителями. И сейчас ведут, собственно говоря, бой. Они там маневрируют. Наш пулемет как бы достаточно его мощный, чтобы стрелять по самолетам. На такой высоте нет. Ни у СВТ, кого я так недостаточно. понимаю, тоже. В общем, истребители, чтобы сбить на такой высоте, нужно зенитное орудие. Такое тяжелое, крупнокалиберное. Как правило, 40-миллиметровое либо 30-миллиметровое. А у вас 14 миллиметров пулемет. Так, ну, соответственно, если мы все вместе как бы сбежались, ну, например, там с Сусликом, я ему говорю, блин, что делать? Ну, что делают волки? Псы. Псы пока что ничего не делают. Они просто наблюдают за воздушным боем. И один из псов стоит около ихнего броневика и слушает что-то в наушнике. Возможно, ждет приказа. Ну тогда я тоже сижу, жду. И палю по сторонам. Я говорю Суслику, ну, мы пока еще, видимо, не рядом с машинами, да? Угу. Я говорю ему, слушай, может быть, есть смысл развернуть технику и, типа, идти назад? Зачем? Ну, затем, чтобы как бы нас не разбомбили вместе с этой колонной, нет? Один из самолетов красных начинает падать. Они не снижаются, да? В основном. Ну да, они не снижаются какое-то время, но через минут 5 вашего нахождения там. У нас, короче говоря, есть хоть какие-то облака на небе? Малооблачно. В общем, истребитель красных так и не смог стряхнуть с своего хвоста вражеский мистер Шмидт и начал пикировать вниз к колонне. Такое, знаете, прям пике, такое по дуге, по спирали. Но он же ведь не прямо на колонну падает или прямо на Прямо на колонну. Но он не падает, он специально пикирует. Возможно, пытается вывести вражеский самолет под огонь наземных зенитных орудий. Ну да, в принципе, это логично. Я могу попробовать выждать и стрельнуть по кабине вражескому. Тебе для этого нужно снять, короче, тент. И засесть в машину, естественно. Или ты с винтовки хочешь стрелять? Это с винтовки? Ну, можешь попробовать, конечно. Но шанс мало. Мало шансов. Понятно. Ну, там задерживаю дыхание, все такое, ну понял. 15 выше надо. Чуть-чуть. Ты попадаешь рядом с кабиной. Ну, в кабину попадаешь, но в пилота не попадаешь. Ну ладно. Пилот в таком напряжении, когда он пикирует вниз, он даже не заметил, что ты попал в кабину. Продолжает пикирование. Я говорю, давай попробуй. Так я не стрелял не в нашего, вражеского. Так понятно, что во вражеского. Я говорю, давай попробуй еще. Он же ведь все еще Петр пикирует. прыгает за ДШК. Скидывает накидку и целится в вражеский самолет. Также из парка Максимов начинает работать. И где-то там из глубины колонны тоже несколько крупнокалиберных пулеметов начинает включаться в вражеский самолет. И просто разносит его в пух и прах. Он буквально взрывается в воздухе и падает где-то там рядом с вами, но не у вас. В этот момент пилот заметил, что вражеский самолет уничтожен и начал перегруппировываться для того, чтобы вступить в бой с другим вражеским самолетом. А сколько их всего? Получается, Два. было 2. Два на То есть два это было. последний. Ну вот они, один наш и один их остался. Угу. А тот, что остался вражеский, он еще высоко. Ну он уже низко, но попасть в него довольно сложно будет все равно. Ну, А не из винтовки точно, сразу тебе говорю. ну окей. Я говорю, Суслик, может быть, ты потеснишь Петра? Ты же лучший стрелок. Автоматика. Ладно, как знаешь. Я с этим лучше навоюю. Два самолета сталкиваются лоб в лоб. Наш летчик зажимает гашетку
И каким-то образом ему удается прямо с первого выстрела крупнокалиберной пули попасть прямо в кабину вражеского самолета. Тот начинает дымить, уходит в крутое пике и падает где-то там в лесу. Небо остается вроде как чистое. Но наш самолет тоже поврежден и, судя по всему, уходит. Он слегка дымит. Он возвращается на аэродром. Я говорю, вообще мы тут, конечно же, как колбас конвертили. Если будет еще самолет, они нас просто разнесут. Вы слышите команду «по машинам». Так, ну ладно, тогда Я запрыгиваю за добегаем до машины, да. Я за руль запрыгиваю. Петр закидывает тент в грузовик, потому что он слетел вниз. И садится Мгм. за ДШК и там бьет по кабине, так он готов ехать. Ну, Ну, когда я все тоже сели, да. и когда Мгм. началась двигаться колонна, я как бы двигаюсь в порядке колонны. Окей, вы въезжаете в ближайший населенный пункт к городу Рубежный. Все село разорено, повсюду валяются трупы. И странным образом, это очень странные трупы, потому что они не застрелены, а будто бы загрызаны, разорваны, растерзаны. У кого-то там съедены внутренности. Или куда-то их дели, обязательно съели. То есть такое дело. М. Прям была бойня жуткая. Село все горит, короче. Колонна летит на всех ходах, на всех парах, точнее, не останавливаясь. Пролетает это поселение. Вы будете останавливаться или едете за колонной? Да, за Едем за колонной. колонной. Ну, М, особенно если волки, ой, псы, футанутые, не останавливаются. Да, скорее мы едем за псами. Хорошо. Через какой-то момент псы берут вправо и останавливаются. Ну, мы тоже за ними. Вся колонна продолжает движение. Из машины псов выпрыгивает один боец из командного броневика их, подбегает к вам и говорит: мы ждем 5 минут, затем снова выдвигаемся за колонной. И возвращается обратно. По Окей. истечению 5 минут вы слышите издалека, послышались взрывы и пулеметные очереди. Колонна этих псов из 4 машин состоит, и она двинулась вперед. То есть 2 броневика, один броневик легкий, на котором едет, собственно, сам пес и Шива. Второй броневик тяжелый на базе грузовика и 2 грузовика полуторки. Один с пулеметами Максим. Вы едете уже не по той дороге, по которой ехали, а псы свернули куда-то на обочину. Судя по всему, они решили объехать точку соприкосновения с кем-то основной колонны. Мгм. Проезжая через проселки, вы видите, что с той точки, с того места, где ехала колонна, начали клубиться черный дым. Горят какие-то машины, судя по всему, потому что так горит именно машина. Продолжается жуткая стрельба, взрывы. Вам даже показалось, что донеслись какие-то крики людей. Проезжая мимо всего этого, вы доезжаете до еще одного поселка, которое также все было разорено. Повсюду лежат мертвые люди. И тут псы останавливаются и вылазят из грузовиков. Все. Да. Все. Ну, мы Так, тоже ну мы ходим. тоже выходим. Вы понимаете, что они собираются осмотреться. Какие-то псы делятся на группы. К вам подбегает боец и говорит, что, мол, ваша задача прикрыть наши тылы, короче, чтобы никто не захватил нашу колонну, пока мы будем осматриваться. Мгм. Ну, тогда я стараюсь найти какую-то позицию удобную, чтобы обстреливать, так сказать. Я говорю, слушай, Суслик, вообще было бы неплохо, если бы, например, Петр был на, о боже, короче говоря, за пулеметом, и, допустим, ты тоже, и вы были бы под невидимостью. Мне кажется, это было бы вообще норм, нет? А я способен это сделать? Да. Вроде бы да. Ну, ты можешь покрыть еще одного человека. Ну, имеется в виду, что я человек, то есть Петр, и еще и пулемет. А зачем? Пулемет зачем? Пусть пулемет будет. А что, например, я буду за рулем, то есть я типа водитель, например, а вы, получается, вас не видно. То есть как будто просто стоит машина, ну стоит машина с пулеметами, стоит и чё? Вот.
Потому что Петр будет из пулемета стрелять, а ты будешь стрелять из своей винтовки. Но ему нужно касаться все время Петра. Обязательно голой, кстати, частью, или я могу, допустим, ботинком? Можешь ботинком. Главное, чтобы не прерывалась цепь амальгамы. Ага. Просто я вот... Есть же еще вариант, что я буду сидеть где-нибудь на крыше. Ну, это уж совсем по-обычному, наверное, да. Ну да, окей, я покрываю себя и Петра амальгамой. Всего я сразу говорю, это всего там прям совсем такое, знаете, украинское. То есть там самые такие обычные домики с соломенными крышами. Побеленные такие стенки у них. И их много, этих домиков, штук, наверное, 30-40. Причем они обнесены такими заборчиками, там везде огородики маленькие, колодцы выкопаны. Ну, короче, понятно, вообще ничего особенного. Самое обычное дичь. Я сижу, короче, всматриваюсь везде. Ну, иногда я полю ближние, так сказать, места. Может быть, переулки. Где-то слева началась заливная пальба, кто-то зажал гашетку на автоматах. Прям в унисон там 3 или 4 автомата начало работать. Слева имеется в виду близко или далеко? Ну, точно не скажете, метров, наверное, в 40-50 от вас. Даже близко. Это близко. Это в селе. То есть это, по сути дела, То стреляют не по вам, просто стрельба куда-то ведется. ну, то есть как будто бы, если бы наши начали стрелять куда-то. Да. У нас задача прикрывать тылы. Сидим, прикрываем тылы. Да. Мимо вас пробежало несколько групп псов. Они все побежали в ту точку, где стрельба была. Ну, на нас ноль внимания, да? Да, в основном никаких приказов других не было. Окей, сидим тогда. Там продолжает вестись бой, непонятно с кем, непонятно с чего. Стреляют только советское оружие. И то оружие, которое вы заметили у псов. То есть там несколько немецких винтовок и так далее. Но вы понимаете, что, судя по всему, стреляют только псы. Вся эта атмосфера на вас начинает слегка давить, потому что повсюду лежат трупы, непонятно с кем идут бой. И из-за угла, из дома выходит какой-то человек. Он одет по-сельски. Ничего такого, обычный селянин. Но он как-то странно хромает на одну ногу. И вся его одежда испачкана в крови. Так, это получается селянин, вышедший из-за угла. Он близко или далеко? Метрах 20 от вас. Куда он движется? К вам. К нам? К вам. Ну, пиздец. Короче говоря, я ему говорю, стой! Из-за другого здания за ним, буквально метрах в 5 от этого чувака, выходит еще один селянин. А он остановился? Это женщина. Она такая полненькая. Такая, знаете, бой-баба селянская. Она тоже вся измазана в крови. Нет, он не остановился. Я говорю, стой, иначе буду стрелять. Он не реагирует, продолжает движение. Все, тогда, получается, в него летит разряд. Давай, разряжай. Так, ну погнали. Ты попадаешь в него разрядом, но то ли недостаточно сильный разряд, он просто пошатнулся, отшатнулся назад, и из-за этого вы увидели его лицо. Оно странное, через все лицо проходят будто бы корни какого-то растения. А это походит на те черные штуки, которые расходились от копья, да? Нет. Это прям какие-то прям корни. А от копья какие-то черные. Нет, от самого какого копья? Ты имеешь в виду от штыка, да, того, которым заковали сани? Да. От него ничего не расходилось, он был чисто черный. Просто. А расходились от него эти по венам, как будто бы бежала черная жижа. То есть от места соприкосновения копья с телом. А здесь именно прям через будто бы корень вырос из щеки и врос ему в глаз, короче. И так по всему телу. А, кстати, это же ведь похоже на фитозомби. Кто знает. Вы никогда не видели фитозомби. Но это же фито, это же трава, и они же, очевидно, зомби. Это как бы вот, ну как бы это достаточно логично. Сюда бы напалм. Он начинает бежать в вашу сторону, так. И женщина присоединяется к ним. Ну, я, получается... Подожди, все остальные что делают? Ну, сейчас надо мне только решиться, куда, в бошку или в сердце. А, подожди, Петр за пулеметом стоит, Петр открывает огонь. И буквально в говно разносит, короче, дело этого чувака. Он попадает в тело, в голову, руку отрывает, там, в общем, зажимает ДШК, там, 20 патронов в него всаживает, там, просто его разносит в клочья.
А женщина продолжает движение. Ну, я и стреляю в бошку. Давай. Ёпть. Ты попадаешь где-то рядом в голову, короче. Она проворачивается вокруг своей оси и останавливается на месте. Алекс, Снова в нее разряд. давай. М. Ты попадаешь в нее прям в грудь разрядом. От нее маленькие такие молнии начинают расходиться в разные стороны. Она трясется какое-то время в конвульсиях. После чего от нее отходит такой дымок, и она просто заваливается в спину. А стрельба там на фоне не утихает? Нет. В общем, я внимательно осматриваюсь со всего как бы периметра, то есть из одного окна выглядываю из другого. Ты Ну, то видишь, есть, как со всех сторон к вам приближаются еще дополнительные зомби. Их штук 7-8. отлично. Но они сейчас на довольно-таки большой дистанции, метров 50 от вас. Они со всех сторон, короче, лезут. С одного дома там выбило окно, короче, и вылез. С другого дома просто там, из двора какого-то прется. Так, ну, короче говоря, я говорю товарищу, типа, стреляйте. Ну и сама тоже достаю ППШ и начинаю из ППШ стрелять, потому что далековато. Давай. Куда ты стреляешь только? Так, ну получается, я стреляю в чуваков. Я даже не знаю. Ну, получается, в ближайших. Как? Нет, куда, в какую часть тела стреляешь? Ты думаешь, я буду прицеливаться? Мне кажется, я еще не настолько крута, чтобы прям прицельно стрелять. Мне в принципе бы попасть по телу было бы неплохо. Давай. Да. Ты попадаешь ему в тело. Он странно дергается. Ты даешь короткую очередь, так понимаю, 5 патронов, да? Да, например. Он дергается и останавливается на месте и стоит, просто не двигается. Петр разворачивает ДШК и целится в другого чувака. И просто разносит опять уже его на кирпичи. Там от него остаются такие ноги стоять, короче, тут. Суслик. Ну, я вижу кого-то в поле зрения, да? Да, там дофига ты видишь. Ну, Их на самом деле стреляю. все больше становится. Там их было 7, теперь уже их 9. Ну, стреляю. Ты попадаешь прямо в голову одному из них, он заваливается сначала, ложится, короче, на колени, после чего просто лицом вниз падает. Так, ну анализируя эту информацию, понимаю, что лучше бы стрелять в голову. Вот. Давайте тоже стреляю. В Давай. ближайшего. Стараюсь уже в голову. 17. Ты попадаешь ему в тело, в горло, и 2 пули влетают в голову. Зомби также обваливается на колени и падает лицом вниз. Угу. Все еще продолжают переть со всех сторон зомбаки. Их уже 12, они лезут со всех сторон. Петр находит такую цель, где там 2 зомбика сразу рядом идут, и открывает по ним огонь. Пули попадают в тело, кому-то одному из зомби отрывает ногу, и оба падают на землю и не шевелятся. Еще раз извиняюсь, отвлекся. Кто стреляет? Петр. Ага. Он из ДШК стреляет, крупный калибр, там просто разносит там. Когда каждое попадение там вырывает часть тела, короче. Ну да, это мощно. Твой ход? Ну, Суслик. как обычно, стреляю по ближайшему в бошку. Хотя, наверное, лучше оставить ближайших нашим. Я тогда, Зачем? Лучше в ближайшего стрелять. Ну ладно, ближайших тогда в голову. Тут ты попадаешь ему в голову, он падает замертво. Так, ладно. В общем... Так, чей ход? Мой, да? Угу. Так, ну то же самое, ближайший в голову. Давай. Ты его попадаешь, опять же, так же начинаешь там с тела, проходит через горло, и несколько пуль попадает в голову, от чего зомбак падает замертво.
из дома, за здания, прям рядом с вами выбегают двое. Они очень шустрые, быстрые. И Зомби? да, зомби. И оказываются прямо рядом с вами. Петр не успевает развернуть ДШК, да он, собственно, их и не видит. Их видит только Суслик и Алекса. Вы, то есть двое. Петр продолжает вести огонь по дальним целям. Ну, соответственно, если я вижу, я говорю... У я него говорю... клинит ДШК. Мгм. Он пытается сейчас перейдем в затвор. Выкинуть патрон испорченный. Суслик, Ну, стреляю в ближайшего ко мне. ты замечаешь, что они рядом с тобой, ты резко поворачиваешь винтовку. Ты убиваешь сразу двоих, они как-то так выстроились в линейку. И пуля проходит насквозь голову первого и пробивает горло второго, отчего тот начал что-то как-то хрипеть странно, схватился за горло, упал на колени и тоже упал неподвижно. Так, тот, что близко... У нас теперь близко к машине никого нету? Да, никого нету. Угу. Ну, хорошо. Но все остальные там тоже уже побежали, поэтому они довольно-таки близко. Ну, понятно. Ну, имеется в виду, типа, впритык. Соответственно, я говорю, Петр, следи за тылами. И, в общем, получается, стреляю. Соответственно, если они уже близко, мне же удобнее, получается, уже молнией стрелять. Да. Тогда я просто кладу пулемет и как бы стреляю молнией. Вот. Да. Да блин. Ну, у тебя не получается сгенерировать достаточно мощный заряд. Ты испугалась, наверное, того, что неожиданно из окна рядом стоящего дома вырвался зомбик и выпрыгнул, тебя напугал, и, в общем, у тебя не получилось генерировать молнию. Они уже близко, их много, штук 20, и все они приближаются к вам. Грузовиком задавить. Кстати, это вариант. Грузовик еще завести надо. Это ж вам не современная тачка. Так, сейчас кто ходит? Суслик. Да. Петр там все еще дергает рычаг, пытаясь выкинуть патрон из ДШК. Я могу не сильно много тратить времени, просто один раз попробовать ему помочь. Добавить ему так сил. Отдернуть. Но если ты ход потратишь, то да, сможешь. Ну, ход я... В том-то и прикол, ход целый не хочу тратить. Тогда не можешь. Нет. Все равно он сейчас свой ход потратит и выдернет эту пулю. Ладно. Как ты думаешь, стоит прыгать за руль? Чё? Как ты думаешь, стоит прыгать за руль? Куда прыгает? За руль. А. Ну, мне кажется, сейчас, в принципе, ну, смысла нету. Только я могу попробовать завести машину. Вот. Так, ну, я Петр думаю, орет вам, короче, во все горло. Щит! Разворачивай щит! он имеет в виду мне? Да, тебе. А что, я могу на всю машину щит повесить? Теперь можешь. Ну, ладно. Но сейчас же не мой ход. Сейчас же ход Суслика. Суслик, ходи. Ну, я кого-нибудь напоследок отстреливаю, наверное. Ну давай, отстреливай. 17. Ты убиваешь еще одного зомбака, он там в прыжке прыгает, ты его прям подлавливаешь, и бахом он прям в лобешник. Он красиво так брыкается прямо на забор. Ну, соответственно, сейчас мой ход. Ну, давайте попробуем совету Петра посодействовать и развернуть щит. Давай, кинь кубик. У тебя получается, ты разворачиваешь щит, правда щит накрывает отчасти машину, капот точнее ее. Ну, как бы машине-то как бы насрать вообще. И получается таким образом, что ты немножечко теряешь мощности щита из-за того, что он заземляется капотом машины, но вливаешь после этого немножечко больше сил в щит, и тебе удается его стабилизировать. На вас со всех сторон бросается целая орда зомби, они попадают в этот щит и начинают просто буквально сгорать на месте. Как только они попадают в щит, их мышцы блокируются, и неважно, фит это не фит, тело не может двигаться. И они просто все так и погорели об твой щит, короче, все.
Так, у нас есть еще живые цели? Нет, вокруг вас все подохли зомбики, короче. А тогда, если ты прям в последний момент ты разворачиваешь, они-то все прыгают, и один за другим сгорают в своем щите. Окей. Ну ладно. Соответственно, я тогда выдыхаю и говорю, ну Да что, ты суслик? потратила много сил, так что сразу тебя говорю, там, до расстоять тебе тяжело сейчас. Ну, я и так, наверное, сидела, я же была в кабине. Окей. Я же вроде в кабине же была. Ну, в общем, я и так сижу. Короче Мгм. говоря, и говорю, суслик, может, все-таки в кабину заползешь? Петр хренячит по этому пулемету наконец-то и выдергивает этот патрон. Че, Суслик, что ты делаешь? Там, кстати, стрельба на фоне тоже притихла. Такие, знаете, как отдельные хлопки вы слышите. Возможно, это контроль. Мгм. Контрольный в голову. Суслик. Ну я скорее... Не, я не буду. Остаюсь в этом кузове Ладно. и гляжу, полю по всем трупам этим. Ну, за исключением, естественно, я так понимаю, пепла. Ну там не пепел, они просто такие дымятся, валяются на земле. Ну все равно, ну тогда по ним тоже гляжу, чтобы не дергались. Ну, Ты имеется в видишь, виду, что если... один из них начинает дергаться, Стреляю в голову. второй начинает дергаться. Серьезно? Сейчас только 3, 5, 10, 8, 20, 30. Я говорю, лучше бы мы их машиной переехали. Но я вас Стреляй. удивлю, довольно тяжело переехать кого-то машиной того времени. Она не Да? очень-то быстрая, И управляемость. а эти твари довольно ловкие. Ну, тогда застреливай их, что ли. Если видно, что они начинают очухиваться, то я тоже помогаю отстреливать. Хорошо, так вы стреляли 5 зомби, которые каким-то образом не догорели, короче, не сдохли. Мгм. К вам потихонечку начинают подтягиваться бойцы диких псов. Двоих они тащат почему-то так, на руках чуть ли. Одного просто на плечо один закинул. М. И еще двоих вы не видите. И ушло их тогда 10 человек, в общем, возвращается 8, двое раненых. Ну, соответственно, я как бы говорю, что требуется ли помощь. Я могу Да, осмотреть давай, ты раны. иди сюда. Тут нам нужно перевязать человека. Короче, я беру, короче говоря, свою аптечку и выхожу из машины и говорю, суслик, займи место водителя. И иду туда. Ты видишь, что там 2 человека сильно покусаны, выгрызаны. У некоторых даже клыки выгрызаны. Так, ладно. Соответственно, открываем аптечку, делаем необходимые для этого дела. Ну, мне кажется, важно в этом случае обеззаразить рану, если там какие-то мусоры, там водичкой ее промыть, обеззаразить, правильно перевязать там Лучше или ты типа мне того. 50 грамм налила, орёт они. Спирта в аптечке нет, я уже устала это повторять. Как это аптечка без спирта? На черта ты вообще нужна туда? Затем, чтобы ты не сдох от заражения. Давай, поменьше мели. Он замолкает, когда ты начинаешь ему обрабатывать рану. Так, эй, ёб твою. Что-то там вспомнил твою мать и все. Ну, смотри, в принципе, если там нету каких-то очень серьезных ран, да? Ну, нет, есть серьезные раны, они все погрызаны довольно серьезно. Ага. То есть там потом кому-то нужно будет зашивать там и так далее. Ну, там скорее даже нужно мясо наращивать, чем зашивать. Там ничего не зашьешь, там нужно просто перебинтовать и все. Там рваные тяжелые раны, там целые куски повыгрызали. Ну, в общем, оказываю ту помощь, которую я оказать в состоянии. Ну, в общем, вот. Хорошо. С учетом моих навыков и технических возможностей. У тебя уходит почти большая часть аптечки на то, чтобы их перебинтовать. Я так смотрю, говорю, что у вас есть еще медикаменты? Я не думаю, что это последнее наше столкновение. Говорит, ну, у нас в броневике есть небольшие аптечки, но не такие, как у тебя, конечно. Просто дорожные аптечки. При себе у нас бинты у каждого, но основные медикаменты, он там вот показал в сторону, откуда валит черный дым, это куда ушла колонна. Ну да, кто бы сомневался. Так, ладно. Соответственно, я, короче говоря, ну, там даю рекомендации там, по поводу их там состояния, вот, или типа того.
Мгм. М. Они, в общем, грузят двух раненых в одну полуторку, которая предназначалась для перевозки людей. Отряжают, короче, дают еще одного человека на то, чтобы он сел за руль. Эта полуторка разворачивается и уезжает. Все остальные, оставшиеся Да. 5, один остается на... В общем, двое садятся за грузовик, который с ПВО. Все остальные рассредотачиваются по броневикам. Ну, я за руль. Да, А, подожди, я... они не вмещаются. Там двое в один броневик, двое в другой броневик, и один просто за руль полуторки с ПВО системой. И они говорят, что, мол, одного вашего нужно, чтобы посадить в грузовик с ПВО за Я пулемет. говорю, Суслик, ты будешь в грузовик с ПВО? Водить умеешь? Ну, как бы нет. Так, ладно. Хорошо, Я... тогда я сяду в грузовик с ПВО. Окей. Да. Хорошо, тебя Отлично. за пулемет садят, я так понимаю, да? Меня садит за пулемет? Да. Я говорю, серьезно? Ладно. Я туда не сяду. А Петр не хочет? Пустая трата. Петр А, Пёт- хочет. Почему? Он хочет. а какой пулемет лучше, наш или ихний? Ну, тут спорный вопрос очень. Ну ладно, все, я сяду уже, хватит уже булки иметь. Разные назначения. Да. Он, в общем, тебе, водитель говорит, мол, а тут ничего сложного, просто наводишь в нужную сторону, зажимаешь гашетку, и там все умирают. Но я, соответственно, спрашиваю, типа, какая примерно дальность, на какой высоте воздушной цели там он может... Видишь горизонт? Ну, Примерно такая дальность. Ну, в общем, он говорит, что дальность примерно метров 500-600 этого предмета. так, ладно. Соответственно, как ее регулировать? Ну, короче, он мне объясняет, как им пользоваться вообще. Ну, он тебе очень поверхностно рассказывает, где нужно дослать патрон, как перезарядить его. Ты понимаешь, что это полный швах, потому что перезаряжать его очень долго. 4 пулемета надо будет перезарядить. Поэтому лучше, что у тебя патроны не заканчивались. Угу. Так, а бывает, что его клинит? Если клинит, то что делать? Там 4 пулемета в спарке. Если один заклинит, ты даже не заметишь, что. Ну ладно. А если... Нет, ну все равно. Ну ладно, ну на всякий случай, пусть расскажет. Хорошо. Он тебе рассказывает, как нужно бороться с клином в пулемете Максим Угу. с водяным охлаждением. Хорошо. Ну, ладно. О, прям с водяным охлаждением. Ну, пулеметы Максима, они все с водяным охлаждением. Других нету. Это вот у них ствол такой толстый, потому что там вода находится внутри. Так, ладно, хорошо. Отлично. Сажусь за пулемет. И колонна неспешно начинает выдвигаться в сторону столицы региона, можно сказать, городу Рубежный. От города вы видите столб черного дыма. Судя по всему, там много чего горит. Машины, дома. От колонны нет никаких вестей вообще. Вы не знаете, что там случилось. Возможно, уничтожена командно-штабная машина, а возможно, и вся колонна потеряна. Но так или иначе, псы подразделения решили выполнять задачу до последнего и найти и уничтожить Гринбайта, чего бы им это не стоило.